У Судиловских Ирины и Александра старший сын Святослав, средний Марк, младший Игорь и дочь Алиса. Марк трудолюбивый, коммуникабельный. Он в школе и лицее имел не очень сильное давление. А Святослав и Игорь натерпелись. Игорь мучился в седьмом классе, и нужно было Алису вести в первый класс. Они очень хотели, чтобы хотя бы Алиса училась в школе, в которой скажут, что она произошла не от обезьяны, а людей создал творец. Они очень горячо молились, и произошло чудо, создали такую школу. Игорь и Алиса стали ее первыми учениками. Игорь теперь чувствует себя не как в армии, а как в семье. Алиса в школе, как дома. Они ходят в школу с удовольствием, у них есть друзья, в школе дружеская, творческая атмосфера. Хотя их школа будущего арендует полуподвальное помещение в Радужном, других свободных нет, дети и родители рады такой возможности. Позже более консервативные родители реорганизовали ее в лице слова в Одессе и арендуют первый этаж в Радужном. Более либеральные родители и учителя организовали Международный лицей поколения Майбутнего и арендуют отдельное здание между Черемушками и Таирова. Ирина и Александр уважают консерватизм и традиции, но им комфортно среди либералов. И они в поколение Майбутнего. Игорь пошел учиться в колледж, Алиса продолжает учиться. Ирине предложили преподавать в поколение майбутнего. Теперь она Ирина Александровна. Ее любят и уважают дети, родители и учителя. Она заочно учится в Киевском университете. Как многие женщины, она чудом успевает в семье, на работе и учебе.